День преклонился к вечеру, и мы вновь приходим к Богу для того, чтобы поблагодарить Его за все то добро, которое получили в течение прошедшего дня от Него и от людей, и попросить прощения за ошибки и совершенные грехи. Со вниманием, с благодарным сердцем и с внутренним сокрушением приступим, дорогие братья и сестры, к своему вечернему правилу. Молитвами святых, Отец наш, Господи, Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа недоумеющее, сию Те молитвы, яко владыцы грешные приносим, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас, на Тябо уповахом, не прогневайся на нызело, ниже помяни беззаконий наших, но призри и ныне, яко благоутробен, и избавенный от враг наших, Ты бы иси Бог наш, и мы, люди Твои, все дела руку Твоею и имя Твое призываем, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милосердие двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющиеся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бы иси спасение рода христианского. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вечный и Царю всякого создания, сподобив имя даже в час и доспети, прости мне грехи, я же сотвори все день делом, словом и помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякие скверны плоти и духа, и дашь мне, Господи, в ночи сей сон прийти в мире, да восстав от смиренного миложа, благоугожду Пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и поперу борющие мя враги плотские и бесплотные,
и избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя, и похоти лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседержителю Слово Отчие, Сам совершен Сый Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся меня, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый пастырю Твоих овец, не предашь меня крамоле змеинине, и желанию сатанину не остави меня, яко семя тливо мне есть. Ты, убо Господи Боже поклоняемый, Царю святый, Иисусе Христе, спящими сохрани немерцающим светом, Духом Твоим святым, им же осветились и Твоя ученики. Дашь, Господи, мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовью креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоею страстью и бесстрастною, мысль мою Твоим смирением сохрани и воздвигни мя во время подобно на Твое словословие, яко препрославленеси с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю души истины, умилосердися и помилуй мя грешного раба Твоего, и отпусти мя недостойному, и прости вся, и ликоти согреши, гнесь яко человек, паче же и не яко человек, но и горе скота, вольные мои грехи и невольные, ведомые и неведомые. Я же от юности и от науки злы, и я же суть от наглества и уныния, аще именем Твоим клягся, или похулих я в помышлении моем, или кого укорих, или о клеветах, кого гневом моим, или о печалях, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииди ко мне и презрех его, или брата моего о печалях, или свадих, или кого осудих, или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящими на молитве ум мой о лукавстве мира сего подвижися, или развращение по мысли, или объедохся, или опихся, или без умах смеяхся, или лукавое по мысли, или доброту чуждую видев, и тою уязвен бых сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленная согрешения, или о молитве не родих, или иначе, что содеях лукавое не помню, табо вся и больше сих содеях. Помилуй мя, Творче мой, Владыка, унылого и недостойного раба Твоего, и остави мя, и отпусти, и прости мя, яко благо человеколюбец, да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся, и воспою, и прославлю пречестное имя Твое со Отцем и единородным Его Сыном, ныне и присно, и во веки. Аминь. Что Те принесу, или что Те воздам, великодаровитый, бессмертный Царю, щедрый человеколюбчий Господи, яко ленящийся мне на Твое угождение, и ничто же благо сотворша, привел еси наконец мимошедшего дне сего, обращение и спасение души моей строя, милостями буди грешному и обнаженному всякого дела блага, восстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениях, и отыми от меня весь помысл лукавый, видимого сего жития. Прости моя согрешение, едини безгрешне, я же ти согреших всей день, ведением и неведением, словом и делом и помышлением, и всеми моими чувствами. Ты сам покрывая, сохрани мя от всякого сопротивного обстояния, божественную Твоей властью и неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих. Благоволи, Господи, избавите мя от сети лукавого и спаси страстную мою душу. И осени мя светом лица Твоего, егда приидешь и во славе, и неосужденно ныне сном уснуть и сотвори, и без мечтания, и не смущен помысл раба Твоего соблюди. И всю сатану деятеля жени от меня, и просвети мя разумные очи сердечные, да не уснул смерть,
и послими ангела мирно, хранителя и наставника души и тела моему, да избавит меня от враг моих, да восставца Адрама его принесут и благодарственные мольбы. Ей, Господи, услыши меня грешного и убогого раба Твоего, изволением и совестью, даруй мне восставшу словесем Твоим поучитися, и уныние бесовское, далече от меня огната быть и сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое, и славлю пречистую Богородицу Марию, юже дал еси нам грешным заступление, и прими сию молящуюся за ныне. Вем бо, яко подражая Твое человеколюбие, и молящийся не пристает, тая заступлением, и честного креста знаменем, и всех святых Твоих ради, убогую душу мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни сем, словом, делом и помышлением, яко благо человеколюбие спрости ми, мирен сон и безмятежен даруми, ангела Твоего хранителя пасли, покрывающая и соблюдающими от всякого зла, яко Ты есть и хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в Него же вера вахом, и Его же имя паче всякого имени призываем, дашь нам ко сну отходящим, о слабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темные сласти кроме, устави стремления страстей, угаси рожение восстания телесного, дашь нам целомудрение пожить и дело и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня от вечных мук, Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согреших, прости меня. Господи, избави меня от всякого неведения и забвения и малодушия и окамененного нечувствия. Господи, избави меня от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение. Господи, аз, яко человек согреших, Ты же, яко Бог щедр, помилуй мя, видя немощь души моя. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи, Иисусе Христе, напиши мя раба Твоего в книзе животней и даруй мне конец благи. Господи Боже мой, аще и ничтоже благо сотворих пред Тобою, но дажд ми по благодати Твоей, положите начало благое. Господи, окропив сердце моим росу благодати Твоя, Господи, небеса и земли, помяни мя грешного раба Твоего, студного и нечистого, во Царствии Твоем. Аминь. Господи, в покаянии приими мя, Господи, не остави меня, Господи, не введи меня в напасть, Господи, дашь мне мысль благу, Господи, дашь мне слезы и память смертную и умиление, Господи, дашь мне помыслы исповедания грехов моих, Господи, дашь мне смирение, целомудрие и послушание, Господи, дашь мне терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в мя корень благих, страх Твой в сердце мое, Господи, сподоби мя любите Тя от всей души моей и помышления, и творите во всем волю Твою. Господи, покрый мя от человек некоторых и бесов и страстей, и от всякие иные неподобные вещи. Господи, весь яко твориши, яко же Ты волиши, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшей Матери Твоя и бесплотных Твоих ангел, пророка же и предтечи и крестителя Твоего, богоглаголевых же апостол, светлых и допропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых молитвами, избави мя настоящего обстояния бесовского, ей, Господи мой и творче, не хотя смерти грешного, но як уже обратитеся и живу быть ему, дажди мне обращение, покаянному и недостойному,
измимя от уст пагубного змия, зияющего пожреть имя и свести во ад живо. Ей, Господи мой, утешение мое, иже меня ради окаянного в тленную плоть оболкися, исторгни меня от окаянства и утешение подашь души моей окаянней. Всади в сердце мое творите Твоя повеление и оставите лукавые деяния и получите блаженство Твоя, на Тя, Бо Господи, уповах, спаси мя. К Тебе, Пречистей Божией Матери, аз окаянный припадая молюся, весе Царице, яко беспрестанно согрешаю и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многожды аще каюся, ложь пред Богом обретаюся и каюся трепеща. Неужели Господь поразит мя и по часе паки таюжди творю? Ведущийся я, владычица моя, госпоже Богородице, молю, да помилуеши, да укрепиши, и благая творите да подаси ми. Весь ибо, владычица моя Богородице, яко отнюд имам ненависти злая моя дела, и всею мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, госпоже пречистая, откуду я же ненавижду, та и люблю, а благая приступаю. Не попущай, пречистая, воле моей совершатися, неугодно бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святого Духа, дабы их осоцели пристал сквернодейство, и прочее пожил бы в повелении Сына Твоего. Ему же подобает всякая слава, честь и держава, с обезначальным Его Отцем, и Пресвятым, и Благим, и Животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, благая Мати, Пречистая и благословенная Богородица Мария, милость Сына Твоего и Бога нашего, излей на страстную мою душу, и Твоими молитвами настави меня на деяния благая, да прочее время живота моего без порока приду, и Тобою рай да обрящу, Богородица Дева, единочистая и благословенная. Ангеле Христов, Хранителю мой святый, и покровителю души и тела моего, всями прости, елико согреших во днешний день, и от всякого лукавствия противного ми врага избави мя, да ни в коем же гресе прогневую Бога моего, но моли за мя, грешного и недостойного раба, якуда достойными покажешь и благости, и милости Всесвятые Троицы, и Матери Господа моего Иисуса Христа, и всех святых. Аминь. Сбравной мое Боге, победительная, яко избавшися от злых благодать светная, воскресуем в тире битвой и Богородице. Преславная Преснодево, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упования мои на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани меня под кровом Твоим.
Богородица Дева, не презри меня грешного, требующая Твоя помощи и Твоего заступления, на Тябу упова душа моя, и помилуй мя. Владыка человеколюбче, неужели мне одр сей гроб будет, или еще окаянную мою душу просветишь и днем? Семи гроб предлежит, семи смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюсь, и муки бесконечные, злое же творя не пристаю. Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и пречистую Твою Матерь, и вся небесная силы, и святаго ангела-хранителя моего. Вем уба, Господи, яко недостоин есмь человеколюбия Твоего, но достоин есмь всякого осуждения и муки. Но, Господи, или хочу, или не хочу, спаси мя. Аще бо праведника спасеши, ничто же велие, и аще чистого помилуеши, ничто же дивно. Достойни бо суть милости Твоя, но на мне грешнем удиви милость Твою, а сем яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба Твоей неизглагола ни благости и милосердию, и як уже хочеши, устрой о мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да никогда уснув смерть, да никогда речет враг мой, укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Заступник души моей я буди, Боже, яко посреди хожду сетей многих, избави мя от них, и спаси мя блаже, яко человека любец, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь и святых ангел святейшую, немолчно воспоим сердцем и усты, Богородицу сию исповедующе, яко воистину родшую нам Бога воплощенно и молящуюся непрестанно о душах наших. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут беси от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем и веселье глаголющих. Радуйся, причестный и животворящий крести Господень, прогоняй бесы силою на Тебя пропятого Господа нашего Иисуса Христа, воотшедшего и поправшего силу дьяволю и даровавшего нам Тебе крест Твой честный на прогнание всякого супостата. О, причестный и животворящий крести Господень, помогай мне со святою Госпожею Девою Богородицею и со всеми святыми вовеки. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешение наше, вольное и невольное. Я же в слове и в деле, я же в ведении и не в ведении, я же во дни и в нощи, я же во уме и в помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори, братьям и сродникам нашим, даруй я же ко спасению прошение и жизнь вечную, в немощих сущее посети, и исцеление даруй, и же на море управи, путешествующим с путешествуй, православным христианам с поборствуй, служащим и милующим нас греховоставление даруй, заповедавших нам недостойны молитесь о них, помилуй по велице Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братья наших, и упокой их, и держи пресвящает свет лица Твоего. Помяни, Господи, братья наших плененных, и избави я от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дажди им, я же ко спасению прошение и жизнь вечную. Помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами пречистая, Владычица нашей Богородицы, и Преснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему, и Творцу,
во свете Троице единому, славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу. Вся мои грехи, я же содея их во все дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, пшелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными. Ими же Тебе, Бога моего и Творца про гневах, и ближнего моего о неправдовах. А сих жалея, вин на себе Тебе, Богу моему, представляю. Ими и волю каетеся, точию, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю Тя. Пришедшая же согрешение моя, милосердием Твоим прости ми и разреши от всех сих, я же из глаголов пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Вечерние молитвы закончены. Пусть больше никакая мысль, кроме как о Боге, не посещает нас. Совершим вновь крестное знамение, поцелуем свой нательный крест, осеним крестным знаменем одр, на который нам предстоит возлечь, и произнесем в надежде на промысл Божий о нас, вручив всю жизнь нашу Господу. В руцы Твои, Господи, Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Ты же меня благослови, Ты меня помилуй, и живот вечный даруй мне. Аминь.